Ну, мне надо хотя бы троечку эту. Вы пока разберете. Здорово, новое чё-то, моя сижу по-тихому, жую черную корку с вареньем облепиховым, на жизнь не жалуюсь, вроде так-то все в норме. Пишу вот текст новый, под минус пизженный, заезженный мозгом сложить, пытаясь слова в афоризмы. И получается вроде, пусть без особого смысла, вы там на севере киснете от скуки бессмысленной, зато мне здесь весело очень от правильной жизни. Ищу работу нормальную, так чтоб зарплата белая, и без задержек дворят, как ты же все, нервы. Тормози. Вот так.